Юрий Ишков – лауреат различных поэтических конкурсов. Его произведения опубликованы во многих отечественных и зарубежных журналах. Сборник стихов у него уже не первый. Поэзия прочно вошла в его жизнь. Проза – это дорога к душу, а вот поэзия – это дорога к сердцу читателя. Это уже 4-й авторский сборник после «Великолучия», после «В краю озер», после сборника гражданской лирики «Алые купола» вышел в свет новый поэтический сборник любовной лирики. Новый авторский сборник Юрия Ишкова «У камина» состоит из любовной лирики. В нем опубликованы произведения, посвященные любви и женщине. Поэтому презентация книги была приурочена к Международному женскому дню. Я люблю поэзию и люблю именно любовную лирику. Поэтому вот этот сборник особенно дорог для меня. И еще мне очень нравятся его стихи, которые он пишет о войне. Наверное, вот там, несмотря на то, что он не был участником войны, но вот эти нотки вот этого патриотизма, какой-то такой гордости за наш народ у него проскальзывают в его стихотворениях, поэтому особенно дороги нам. Весь вечер звучали стихи автора, а музыкальным подарком стало выступление руководителя хора «Россияне» Виктора Матвеева. Вообще написано на стихи Юрия Викторовича у меня несколько песен. А самая первая, пожалуй, наверное, одна из самых удивительных вообще в моем творчестве. Там случайность, это было «Мое великолучие». Она очень неожиданно появилась, у нее красивая история. Участникам вечера представили и 2 новые песни Виктора Матвеева, написанные на стихи Юрия Ишкова «Белые грации» и «Над широкой речкой». Деновыми дали за Берлин и за Прагу, и весенний праздничный салют. Сборник великолукского автора пополнил фонды Центральной городской библиотеки.